Добрый вечер. Ну, матч можно разложить, скажем так, ну, я так для отметил, как бы, разложил на две составляющие. Первый тайм, который нам достаточно неплохо был с вами произвели взятие и ворот, может быть, начало второго тайма. И уже я это связываю больше с психологическим состоянием игроков, которые давно не выигрывали, это желание сохранить счет. В целом, по моему мнению, матч ну, почти проходил под нашим под контролем. Прошу запитание. Прошу запытание. знаете, если брать сравнительные характеристики именно матча в Одессе и матч сегодня, прежде всего это разный уровень, ну, как скажем, психологического состояния игроков в плане желания выиграть. Мы только этим э, руководствовались, когда меня делали столько замен, чтобы встряхнуть команду, потому что, вы сами понимаете, в той, в той, в том, в той ситуации, в которой мы оказались, нам просто отступать уже не было. Прошу питание. Чем вы знаете, когда, когда в перерыве я просил игроков не играть назад, а наоборот поднимать игру на половину поля соперника, и находясь на бровке, требовал того же. Вот эти передачи назад вратарю с возвратом в опорную зону, идет подбор. Это больше связывает то, что я говорил, что игра разделилась на две части. Когда мы играли без там примерно 60 минут, потом старались уже выдержать тот счет, который нас устраивал. Нужно учитывать тот факт, что команда давно не выиграла. Мы так хотели выиграть этот матч сегодня, что